Да-да-да, наконец-то мне выдали футболку. Вот такую вот футболку, как у моего друга, только немножко меньше. Вот, классная такая футболка у моего друга, черная футболка. Вот. Что тут еще? У нас будет костер вот такой вот классный костер. Его обольют бензином. Сейчас, погодите, у меня проблема. Мотор. Вот, все, проблема решена. Я попросил друга, чтобы меня он снимал. Все, так. Вот, как видите, я получил футболку, вот такую вот футболку. Классную. Вот. Что мне еще вам сказать? Вожатые тут классные, через день дискотека. Очень классное мероприятие. Вот вообще, вот, Вася. Короче. Вот такой вот. Вот такой вот у нас костер будет. Вот эту вот штуку огромную обольют бензином и подожгут. Я не знаю, может пожар будет, может что. Даже не знаю. Ты, блин, как Жорик Мартанов говоришь. Просто Вася. И, кстати, смотрите, что мне пацаны сделали. Вот такая вот татуха на руке. Это кое-что значит. Вот, короче. Костер я обязательно сниму. Покажу, что будет. Эта штука уже стоит 2,5 дня. На третий день ее сожгут. Жду не дождусь, это будет вечером. Ну и вот все. Костер я сниму. Это точно. И вот я его подключаю и подписывайтесь.